как дышится легко в бору сосновым, он кажется смолистым срубом новым. По гладким веткам скачут белки ловко, стволы, как медь, горят по вечерам, и дятел ярко-красная головка мелькает со снеге то здесь, то там. Весна красна, уж через снег подснежник первый вылезает, уже пьянящий запах нег в округе ветер развивает. Природа ждет весны рассвет, она ему как будто рада, а лес уж чаще разойдет цвета зеленого наряда. Весна красна, весенний бор, весь в перекличках утопает. Лесной нарей, речной бобер, вовсю с бобрятами играет. Еще нет травки на полях, но вся земля весной дышит. Весна красна в родных краях, все оживило, стало чище. Трудно вериться, поди ты, что в пещерах там и тут, как сосиски, сталантиты сверху донизу растут. Но еще про между прочим точно так же знаменит сталактита. Чуть короче лезет кверху сталагнит, и поэтому в пещеры ничего рукой не трожь. Та пещера, камни щедро, напугает кого хошь. Береста, она святая, в ней загадка бытия. Сколько русского, родного, в светлом образе берез. Теплота живого слова, в серебристых каплях грез. Первозданная природа матери, Божия земли, чудодейственным покровом нас спаси и сохрани. Жаль мне тех, кто чудо это бросит с жадностью в огонь. Береста, как кучка пепла, как запекшаяся боль. Люблю, Кузбасс, твои просторы, и красоту лесных озер, и шорскую тайгу, и горы, и дымом пахнущий костер, и на рассвете травы в росах, и на закате тишину, твою чарующую осень и благодатную весну.